Так, снимаем. Снимаем. Та-рам. Такой вид хороший. Вон водопад со скалы, видишь, на самом верху идет. Угу. Ну, в этом году много воды, видишь, даже водопад есть там наверху. Там где-то вниз падает. Ну, а потом стекает так между скал где-то. Вон они сделали мостик, видишь, над скалами навесной, вон. Вон впереди. Вон человек там идет, видишь, по мосту. Где? Слева? Впереди. Я смотрела наверх. Вот. Я наверх тоже смотрю. Я сказал, на скале внизу. Я на водопад смотрю, и там их. Ну, сейчас на водопаде. Там кто туда заберется. А для чего этот мостик? Переход на эту сторону. Может, они альпинистские тропы. Да это не знаю. Это просто так. Раньше этого не было 2 года назад. Наверное, в этом году они сделали. Ну, где-то панорама не лазят, наверное. Водопад идет. Пошли. Они, видишь, пристегиваются там к чему-то, к тросу. Пристегнулись. А, это вот здесь, наверное, они по горам где-то лазят, по скалам. Вон вверху, наверное, привязки еще, видишь, пошло вверх веревки по голым скалам. И, наверное, не туда, наверх. Вот то, что помнишь, этот новый вид отдыха, если они придумали. И мы фотографируем. А мы видео даже снимаем. Оно куда? Только до дерева идет и все. И назад потом, да? А нет, там спуск есть, видишь? Там есть спуск, вон он. Bonjour, hello. Yeah. Yeah. Оля, греби на середину быстрее. Той греби. Сейчас уже. Вот. Все. Брать с собой. Рядом. Подвойно. А в него. Таня.